Как заявляют лидеры партии «Наш край», эта организация об'єднала в своих лавах тех, кто позиционирует себя как політичну силу дії. Серед них 70 найуспішніших мерів українських міст у кожного міського голови є своя програма, з якої він іде на вибори. Власне, представив свої здобутки і подальші плани. І Юрій Гранатуров, який, до речі, є одним із півголів партії. На третьому своєму з'їзді наш край офіційно заявив про участь своїх представників у місцевих виборах. З Чого починається родина з картинки по його порі з хороших верних товаришів, живущих в сусідньому дворі? Тому мы и объединились. Поэтому Украина начинается с родного края. И именно поэтому мы с вами, собравшиеся здесь, идем на местные выборы, я подчеркну, на местные выборы. Мы обязательно их выиграем. И Николаевщина в полном объеме идет на выборы. И я иду на выборы и буду возглавлять список нашего края. буде все в порядку. десятки придбаних одиниць транспорту, снігозбиральної техніки, ремонт магістральних та під'їзних доріг, програма Миколаївський двір та Безпечне місто це ті кроки, які презентує Юрій Гранатуров. І це за словами міського голови тільки початок. В этом году более 200 миллионов гривен дополнительно к принятому бюджету, который сам по себе являлся достаточно оптимистичным и эффективным. И это только первый шаг. Результат на лицо. Мы видим, сколько работ сделано в городе Николаеве. Да объективно сказать, за 15 лет столько не было сделано. И это люди понимают. У нас мы не доходили даже до элементарного, до реконструкции и ремонта тротуаров. А как же ходить? Поэтому в первую очередь начали в очень крупных школах, крупных микрорайонах. И будем двигаться. Нам надо 3-4 года на все, чтобы город стал картинкой. Первый год дал свои результаты. Давайте идти вперед, не останавливаться на достигнутом. Мне очень хочется, чтобы мой любимый город Николаев стал краше, удобнее и комфортнее. И я все для этого сделаю. Олег Гордиев, Хусаинов, МСН, с Киева.